Байден заявляет о том, что у них закончились боеприпасы, поэтому они отправляют кассетные боеприпасы в Украину. Вот сейчас США повысили потолок госдолга. Вот как вы считаете, что изменилось и стоит ли действительно США на таком экономическом пороге? Не скажу, что краха экономики, потому что это сложно так назвать. У них очень большая, очень сложная система. Да, однако пытаются ли они решить сейчас этот кризис за счет Украины, и что будет с экономикой США? США всегда прекрасно выравнивали свои проблемы с помощью тех или иных войн не на своей территории. И в этом смысле, с точки зрения политики, им надо дать должное, и у них надо уметь учиться и не допускать беду к себе. Все на виду, все понятно. Милитаризация экономики происходит. Чем больше снарядов будет выстрелено, тем больше их будет произведено. Чем больше их будет произведено, тем больше будет задействовано рабочей силы, бизнеса, ну и так далее и тому подобное. То есть экономика вырастает. Единственное, что если она зациклена, эта экономика, исключительно на милитаризации, то она все время требует выстрелов, потому что другие отрасли перестают развиваться. В этом ее проблема. Я думаю, что все те, кто сегодня списывают к нам то или иное старое оружие, а бомбы, о которых вы говорите, вернее, эти заряды кассетные, они точно не современные, они точно старые, они, скорее всего, давно лежат у них на складах. США не присоединились, в отличие от 100 с лишним государств, к запрету подобного оружия, но вряд ли они прям особо его использовали. Да? То есть представьте себе, они огромное количество его наплодили, оно у них валяется. Девать некуда. А тут классная тема и классный момент. Почему не дать? Кто из великих полководцев решил, что кассетные бомбы помогут в контрнаступлении? Но если другое не помогает, то что кассетные бомбы должны резко помочь? Стало быть, это просто, такое, на тобі Боже, що мені не гоже. Нате, постреляйте этим. Хотя здесь бы не его показывать, а президента Камбоджи, который позавчера к нему обратился, к этому самому Байдену, и сказал: послушайте, что вы творите? Наша страна знает, что такое использование ракетных бомб. Мы уже несколько десятков лет не можем с этим разобраться, потому что по итогу страдает мирное население. Военные научились противодействовать кассетным бомбам. А то, что каждая пятая не разрывается вовремя, а разрывается не вовремя, и непонятно, где оно появится, это часть ответа на ваш вопрос, qui prozit, кому выгодно. Но представьте, какое количество сейчас спишется старого, ненужного их и для них барахла. Под якобы мы с тяжелым сердцем передаем вам то, чтобы вы там взрывались. Ну да, с тяжелым сердцем. Более циничных тем, наверное, и не бывает в последнее время. Почему никто не цитирует сегодня президента Болгарии? Недавно наш президент ездил в Болгарию, общался с премьер-министром, а потом общался с болгарским президентом, и там у них нехороший разговор произошел. Болгарский президент ему сказал, что «а что я в ваших разговорах слышу только мы победим, мы победа, победа, а о мире почему не говорить?» Ведь подобная позиция влечет за собой только гибель, накручивание ситуации. Но нет, президент Болгарии высказался не в унисон, так сказать, общей теме, поэтому его никто и не цитирует.